не ополченцев, а сепаратистов. Я не называю их ополченцами. Это люди, которые пришли разрушить нам, разрушили мосты, постреляли дома. При шесть человек убитых у нас получилось в результате, хоть не в городе, но рядом с пригородом. Поэтому это сепаратисты и террористы. Это люди, которые пришли провести нам неприятности и нарушить нашу жизнь. В городском исполкоме рассказывают, убытки, причиненные сепаратистами за два месяца пребывания в Северодонецке, превысили 20 миллионов гривен. Не только местные власти, но и большинство северодончан не хотят возвращения в город ополченцев. Однако есть и другие. Ну, я в прошлый день приехал в Северодонецк и Відповідно, знайомився з містом, йшов по вулиці і наспів улюблену пісню: я піду в Далекі Гори, яку співає Брія Блесінг. І ось, коли я зайшов в автовокзал, то… З дальнього кутка донеслося ось бандери по панаї... а ні, на рускам. Ось, от бандери, понаїжджали здесь. Ну я зрозумів, що це можливо там щось до когось. Підійшов до справочного, знав, коли прибуває автобус. Але коли вже повертався, то дідок вже вийшов на зустріч і вже прямо мені заявляв оці слова і сказав, що я забирався звідси. А нацика не завіє? Ні, ну нацики навіть називати, а ми торнадо. Ми, ми какая карателі. карателі не називають. И как для вас это комплимент? Да, конечно. Я, знаете, я в Советском Союзе в школу начинал ходить и жил в Советском Союзе еще когда-то. И никогда не думал, что буду бандеровцем. Прикольно, я фашист, фашист. Педагог Оксана Кулишева считает, подобное отношение вызвано нежеланием большого числа жителей Донбасса мыслить критично. Бороться за государство нужно не только на фронтах, но и в информационном поле. Вы желаете запитать, почему наши люди верят У розп'ятого хлопчика. <смі> ну, По-перше, це відсутність нормальної української інформаційної політики. На жаль, Україна в цьому сенсі на 20 років запізнилась. В цьому регіоні домінує російський а-ля радянський контент. І як приклад можу навести у 2012 році я була присутня на науковій конференції у Донецьку, де посеред інших питань виникло питання українізації краю. Отже, были наведены такие цифры. С 1240 друкованных виданий, лишь 4 украиномовные. Ну, про что можно сказать и далее. Первый зам городского головы Петр Чернышин утверждает, с пророссийскими настроениями бороться можно и нужно. Как бороться? Как бороться? Показывать о том, что в любом случае мир – это лучше, чем война. Все прекрасно понимают, что мы, у нас все в городе работало. Школы все работают, детские сады работают, медицина, выплаты полностью социальные все идут. Дороги ремонтируются, в квартирах тепло, вода есть, газ есть. То есть нормальные человеческие условия. Кому-то хочется экстрима. Я еще раз повторюсь, пусть туда едут и получают вот этот экстрим. По данным городского исполкома, за время пребывания в Северодонецке ополченцев было разрушено два моста и четыре многоквартирных дома. Ущерб от разбитых окон превысил 5 миллионов гривен. Сейчас городские власти ищут финансирование на восстановление инфраструктуры. Из госбюджета денег на реконструкцию пока не поступало.